네, 오늘 말씀의 제목은 일천망대 시작입니다. Сегодня тема называется «Начало тысячи башен». 자, 우리 이제 선교대회가 다 끝났고 이제 우리 현장에서 선교지와 또 다민족의 현장들을 두고 올바른 일천망대 시작을 회복해야 됩니다. После того, как закончился миссионерский съезд, сейчас все миссионеры возвращаются на свои места действия и ухватили за завет — это поставить тысячи башен. 일천망대를 시작하는 것은 복음을 정확하게 가지고 회복하고 있어야 됩니다. Для того, чтобы восстановилась тысяча башен, необходимо иметь правильную благую весть и начать это движение. 사람들은 자꾸 육신적으로 이 복음보다 육신의 행위와 노력과 열심을 더 이야기합니다. 그게 맞는 것처럼 보여요. И на самом деле больше таких людей, которые говорят о силе, какой-то плоской силе, видимой силы и силе знаний, чем нежели о благой вести. 그게 맞다면 바울이 갔던 여정은 저주의 여정입니다. Если это правильно, тогда путешествие апостола Павла — это было проклятие. 바울은 말로에 감옥에서 잡혀 사형당해 죽었습니다. 머리가 잘려 죽었습니다. И то, что Павел попал в тюрьму, он бы мог умереть там. 지금 우리 교회와 지금 이 시대는 영적인 것을 정확하게 이 복음을 알고 완전히 영적인 흐름으로 우리는 바꿔야 됩니다. И наша церковь, если будем знать эту духовную тайну, мы можем в совершенстве поменять это духовное течение. 영적인 흐름으로 바꾸는 것은 사람들은 능력이 필요하다 말하지만 복음은 능력을 가지고 있는 것을 이야기해요. И для того, чтобы изменить это духовное течение, чем нежели человеческая сила, нужна сила благой вести. 우리가 복음을 가지고 있으면 하나님은 가지고 있는 복음을 통해서 세계 복음화 237과 5천 종족의 문을 여십니다. Если мы будем иметь эту силу, тогда Бог откроет двери в 237 стран и 5000 племен. 자, 자녀에 대한 언약을 전달하는 것도 마찬가지예요. И дети тоже должны ухватиться за этот завет. 자녀에게 전달되어지는 것은 내가 가지고 있는 것이지 내가 열심히 하는 것이 전달되는 게 아니에요. Для того, чтобы передать этот завет нашим потомкам, мы должны иметь его, и не нашими силами мы это делаем. 자, 그렇다면 그게 맞다면 목회자 자녀들은 다 올바른 신앙생활을 해야 되는데 그렇지 않아요. И на самом деле, если своими силами делаем, тогда то, что пастора ведут служение и дети, это на самом деле все не является верным. 아니, 목회자 가정 얼마나 이 복음을 잘 알고 잘 교육하겠습니까? 근데 저처럼 목회를 하고 있는 사람들이 오히려 더 소수예요. И вот и то, что пастора ухватились, и потомки ухватились за этот завет, и когда вот мы ведем духовную жизнь веры, будут проявляться такие действия. 부모에게 자녀를 막 교육해서 복음을 정확하게 전달하겠다. 맞는 것처럼 들리지만 어떤 면에서는 좀 틀린 거라고 생각해요, 저는. И вот на самом деле то, что родители отправляют своих детей как это учебное заведение и больше, чем благую весть, хотят передать, и вот на самом деле их мысли думают, что это правильно делают. 복음은 가지고 있는 것이에요. Мы должны иметь благую весть. 내가 가지고 있으면 그 가지고 있는 건 당연히 나오게 돼 있어요. Если я буду иметь эту благую весть, естественно, она будет выходить из меня. 내가 이상하게 복음 말하지만 육신적인 기준을 가지고 후대를 대한다? 그거 전달됩니다. Если во мне будет что-то плотское и неправильная благая весть, я этому передам нашим детям. 오직 그리스도 말하지만 편법을 자꾸 갖고 있다? 그럼 그거 전달돼요. Вроде бы говорят только Христос, но из-за того, что внутри заложено законничество, это выходит. 그래서 복음은 능력을 가지고 있는 거예요, 이미 우리가. И мы поэтому должны иметь силу благой вести.
이건 자만이 아닙니다. 복음의 능력이 그래요. И поэтому это не то, что что-то наше, а именно вот эта 그, сила благой вести. 그 힘을 가지고 있는 걸 우리는 이제 텍스트북이라고 하죠. И вот тот, кто имеет вот эту благую весть, это называется текстбук. 이 텍스트북을 가지고 있는 거예요. То есть нам нужно иметь этот текстбук. 그 힘을 그냥 가지고 있으시면 됩니다. И просто имея эту силу, можно иметь вот это. 내가 어디 있든지 이것을 가지고 있으면 현장이 그것 때문에 바뀌어요. Где бы я ни находился, из-за того, что это есть во мне, места будут изменяться. 그걸 모르면 아, 내가 더 좋은 현장으로 가야 되지. 하나님의 계획이 아니구나. 계속 도피하는 인생으로 살아가요. Но если этого не будет у меня, тогда я буду выходить и строить какие-то свои планы, и моя жизнь будет проходить таким образом. 세르게이 사샤도 하나님의 계획이 한국에 나오는 게 아니면 내 현장에서 그냥 그걸 가지고 있으셔야 돼요. И точно так же, Саша и Сергей, вы должны иметь не такие планы, чтобы мне приехать в Корею, а нужно думать о том, что мне нужно идти на места. 그래야 하나님이 그 다음에 여실 능력과 그 문들을 하나님이 여세요. 그걸 능력이라고 하는 거예요. И то, что мы будем иметь, вот это будет проявляться как сила в нас. 부모님이 그 능력을 가지고 있으면 자녀에겐 당연히 전달됩니다. Если родитель имеет эту силу, естественно, могут передать ее детям. 제가 우리 부모님이랑은 하나도 안 맞지만 저는 우리 부모님 통해서 아, 이 사람들이 사역하는 것과 이 그리스도의 복음을 진심이구나라는 건 전 분명히 전달받았어요. И если у родителей будет это, то, естественно, само собой, у меня это будет получаться, и я могу вести это служение. 이게 잘 되느냐 안 되느냐 그건 다음 문제고 투박하고 뭐 세련되고 이건 다음 문제지만 아, 이 사람들이 그리스도 복음 가지고 있는 건 진짜구나. 이게 전달돼야 돼요. То, что я имею, или получается у меня, или не получается, то, что я буду, когда это иметь, я смогу Христа передать его другому человеку. 그것을 가지고 어디든지 가는 거예요. Имея это, можно идти в любое место. 그것을 가지고 가시면 돼요. То есть возможно идти, имея вот это. 그게 어디든 나의 현장에 그것을 가지고 가면 그 현장을 살리는 능력이 나타납니다. И имея вот это, куда бы я ни пошел, на эти места будут оживать эти места будут. 그러면 기록할 만한 내용들이 이제 나오게 되겠죠. И вот есть те, о котором было записано. 이 힘을 가지고 하나님은 일천망대의 응답을 시작하십니다. И имея вот эту силу, мы можем начать движение тысячи башен. 그래서 우리는 오직 복음을 붙잡고 가야 돼요. Поэтому нам нужно ухватиться за только благой вести. 오직 복음 뭐냐? 영접하는 자 곧 그 이름 믿는 자는 하나님 자녀가 되는 권세를 주셨다. Что такое благая весть? Иоанна 1:12, а тем, которые приняли его, верующим во имя его, 내 дал власть быть 빛의 сыновьями Божьими. 신분과 권세에 집중하셔야 돼요. То есть сосредоточиться на моем статусе и власти света. 많은 다민족을 만나기 전에 하나님이 세계복음화 선교의 문을 여시기 전에 이 언약을 딱 붙잡고 있어야 돼요. И поэтому до того, как встретиться с иностранцами и евангелизировать мир, нам нужно ухватиться за это. 이 복음은 무엇이냐? 고린도후서 5장 17절에 과거에 매이지 않고 새로운 시작을 할 수 있는 새로운 힘이 회복되어져요. И что такое благая весть? 2 Коринфянам 5:17, это говорит о том, что наше все прошлое прошло, теперь все новое, силу новую. 새로운 피조물이다. 이전 것은 지나갔다. 이야기하죠. То есть он говорит, что будет все творить все новое, то есть древнее прошло теперь. 복음을 모르는 자는 자꾸 과거의 열매예요. И будет иметь благую весть, естественно, будут выходить плоды. 왜냐하면 과거의 열매여야 미래로 가는 응답을 차단할 수 있기 때문에 사단은 계속 과거의 열매 얘기합니다. Но из-за того, что у человека есть прошлое, и человеку надо идти в будущее, сатана все время через прошлое атакует человека. 근데 복음을 아는 자는 과거의 문제는 지나간 것이고 하나님이 내 계획과 뜻이 있다라는 걸 알고 새로 시작해요. Ну и для имеющего благую весть, человек, он может превзойти все это прошлое и сделать новый старт. 그래서 교회는 과거의 문제에 사로잡혀 있는 자를 함부로 판단하는 현장이 아닙니다.
Но имея вот это, держа за это все прошлое, невозможно пойти на места. 어차피 자고 일어나면 지나간 내일이 어제예요, 어제. И что такое прошлое? Это вчерашний день. 그걸 바꿀 수 없습니다. И мы не можем поменять это. 근데 그것을 바꾸는 길은 갈라디아서 2장 20절. Ну, где записано о том, что это возможно изменить? Галатам 2 глава, 20 стих. 나는 죽고 내 안에 그리스도가 사시는 것이다. Я умер, но во мне живет Христос. 자, 이 복음을 가지고 있어야 돼요. И эту благую весть необходимо иметь. 이게 완전히 과거를 바꾸는 힘이에요. Это сила в совершенстве изменить прошлое. 이 과거를 바꾸고 하나님은 오직의 기도 속으로 들어가게 하십니다. И имея вот этот ответ, мы можем войти только в молитву. 자, 이제 이게 가장 중요하겠죠. Это очень важно. 왜냐하면 이 오직의 기도를 통해서 오순절 마가다락방의 역사가 마가다락방에 모인 제자들에게도 나타났기 때문이에요. И имея вот этот ответ только молитву, в горнице Марка проявилось у учеников действие. 마가다락방에서 성령의 역사로 완전히 그리스도로 결론난 제자들이 오늘에 집중하는데 깨닫게 됩니다. 요한복음 14장 16절에 보혜사 성령이 우리와 영원토록 함께 하심을 깨닫게 돼요. Вот ученики, имеющие благую весть, собрались, и вот они только сосредоточились на молитве, и Иоанна 14 глава 16 стих говорится, что проявилось вот это действие Святого Духа. 그래서 기도는 하나님이 나와 함께 하시고 역사하시는 그 비밀을 오늘 누리는 거예요. И что такое молитва? Это то, что Господь пребывает вместе со мной, наслаждаться этим. 오늘 그 비밀을 누려야 후대가 살아납니다. Если мы будем наслаждаться этой тайной, оживут потомки. 안 그러면 한많은 인생이 돼요. А если нет, тогда ничего не произойдет. 왜냐면 과거에 나 왜 자녀 교육을 이렇게 했지? 좀 이런 관점으로 자꾸 육신적으로 들어가기 때문에 오늘에 집중하셔야 돼요. 오늘에. Из-за того, что в прошлом все проникало в нас, все плоское, поэтому сегодня нам нужно сосредоточиться. 이 보혜사 성령을 누리는데 사도행전 1장 8절에 오직 성령이 너에게 임하시면 권능 받는다. 성령 충만을 누리는 것이 기도입니다. И то, что проявилось это, в Деянии 1.8 говорится о том, что они получили наполнение только Духом Святым. 자, 성령 충만은 고린도 후서에 이제 기도에 대한 내용들을 바울이 기록해 놨는데 고린도 후서 2장 11절에 사단에게 속지 않는 것이에요. И, как говорится, вот, за то, что проявилось здесь Святого Духа, 2 Коринфянам 4 главе говорится, что сатана не мог обмануть их. 2장 11절에 이는 우리로 사탄에게 속지 않게 하려 함이라 기록되어져 있어요. То есть там записано о том, что имея вот это наполнение Святого Духа, мы не будем обманываться дьяволом. 고린도 후서 4장 7절에 정체성 회복이 우리의 기도예요. 2 Коринфянам 4 глава 7 стих говорится, что восстанавливается наша принадлежность. 나는 질그릇이지만 내 안에 보배가 있다라는 그 정체성이 회복되어지는 게 성령 충만을 의미합니다. И для того, чтобы восстановилось вот это благословение, наслаждаться своим статусом, нужно получить наполнение Духом Святым. 나는 부족한 것을 깨닫게 돼. 하지만 내 안에 있는 그리스도는 최고의 가치라는 걸 깨닫게 됩니다. И поэтому, если даже у меня есть какие-то недостатки, так как Христос во мне, это все можно превзойти. 그리고 고린도후서 6장에 그리스도 구원의 은혜를 누리는 것. И в 6 стиху говорится о том, что во Христе Иисусе мы стали наслаждаться. 기도를 누리는 자는 사단에게 속지 않을 수 있는 힘과 능력이 생기고 정체성이 회복되어지는 힘이 생기고 구원의 은혜를 누리는 성령 충만이 회복되어집니다. Имеющий эту силу, наслаждаясь этой тайной, сатана не будет обманываться, сможет наслаждаться своим статусом и наслаждаться благодатью спасения. 이 비밀을 누리는 자에게 3캠프가 회복되어져요. Имеющий эту тайну восстановит 3 кемпа. 아까 중고등부 예배 때도 말씀드렸지만 여러분 기도하고 있으면 분명히 하나님이 예비된 사람을 만나게 하세요. Как говорилось на детском служении, если будем иметь эту тайну, молитву, то Бог даст встречу. 우리 돌체 카페에서 어제 차를 주문했는데 사장님이 저한테
이야기를 하시더라고요. 이 사장님이 자기 아버지가 최근에 돌아가셨는데 이제 49제, 그러니까 5월 16일인데 우리 교회에서 자기 가족들을 모아놓고 예배를 좀 했으면 좋겠다고 이야기를 하시더라고요. 그 И вчера когда заказал в кафе кофе, и, получается, начальник этого кофе стал говорить о том, что вот у него умер отец, и говорит о том, что хорошо было бы ходить в церковь. 자기 가족들은 다 미국에 있고 지금 자기 부인, 아니 자기 남편, 자녀 또 여동생 이렇게 한국에 나와 있는데 우리 가족들만 모아놓고 우리 담임 목사님이 좀 말씀을 주셨으면 좋겠다 이렇게 얘기를 해주시더라고요. И вот это была женщина, она говорит о том, что сейчас семья, она находится в Америке, муж, дети, точно так же братья и сестры. Когда они приедут, хорошо бы было, чтобы пастор передал им слово. 복음을 전할 수 있는 좋은 기회죠. И говорит, что если бы передали благую весть, было бы хорошо. 기도하고 있으면 하나님이 복음 들을 자를 붙이십니다. Поэтому Бог, имеющим эту тайну, прикрепляет этих людей. 오직 전도와 선교입니다. Только проповедование и миссионерство. 이 전도와 선교는 열심히 해서 되어지는 일이 아니에요. Проповедование и миссионерство – это не та сила, то, что мы делаем своими силами. 내가 어떤 방법을 가지고 전달하는 일이 아닙니다. Это не какие-то мои методы, которые нужно передать. 하늘과 땅의 모든 권세가 회복되어져야 돼요. Нужно восстановиться власть, которая есть на небе и земле. 다민족의 1천망대의 제자를 세운다. 우리의 능력으로 불가능해요. И поэтому нам необходима эта сила для того, чтобы вести служение иностранцев тысячи башен. 내가 그 힘을 누리고 있으면 하나님이 분명히 전도와 선교의 문을 여십니다. Если я буду наслаждаться этой тайной, этой силой, тогда Бог непременно откроет двери проповедования и миссионерства. 그리고 위에서부터 내리는 보좌의 능력이 회복되어져요. И говорится о том, что это сила престола, которая сходит сверху. 그래서 이 보좌의 능력은 무엇이냐? 필요하면 하나님의 경제 문도 여실 거예요. Что это такое? Это то, что дается от Бога сверху. 필요하면 하나님이 꼭 필요한 현장에 선교제의 문을 열 사람을 만나게 하십니다. Если это необходимо, тогда Бог обязательно даст встречу с таким человеком, который подготовлен. 사실은 그 말은 저에게 전도의 문이 열린다는 건 우리 중직자분들에게 업의 문이 열린다는 것과 같은 이야기예요. На самом деле, имея вот это, то, что и лидеры простых верующих, и я могу передать и объяснить это. 이 하늘에서 내리는 귀한 능력이 회복되어져요. И нам нужно поэтому восстановить силу, которая сходит свыше. 그것으로 237과 5천 종족의 복음의 문이 열리게 됩니다. Тогда Бог откроет двери 237 стран и 5000 племен. 자꾸 현실에 속지 마세요. 왜냐하면 현실은 모든 결과로 나온 게 아니에요. Нам не нужно обманываться настоящим. Это не является всем. 우리가 오늘 당장 죽어야 되면 그게 끝이겠지만 하나님이 예비하시고 이미 응답을 가지고 있는 미래가 주어져 있어요. И даже сегодня мы, находясь в настоящем сегодняшнем дне, мы должны помнить, что Бог в будущем есть подготовлен. 우리의 미래는 하나님이 1천망대를 세우는 능력을 주시는 게 미래입니다. И наше будущее – это сила, которая восстанавливает тысячу башен. 그래서 그 힘을 가지고 있으면 하나님은 그 문을 여시게 돼 있어요. Имея эту силу, Бог откроет дверь. 그래서 제가 볼 때 성공하는 사람들의 특징은 뭐냐면 이미 성공자예요. 이 사람은 이미 성공하기 전부터. И поэтому, имея вот это, он уже является победителем, успешным. 성공자이기 때문에 성공의 문이 열리는 거예요. Поэтому, так как я успешный, Бог откроет дверь успеха. 그래서 저는 마음에 담았어요. 아, 나는 1천망대를 세우는 목회자다. 어마어마한 목사 아닙니까, 사실은. Я вот ухватился в своем сердце за то, что я есть пастор, который будет ставить 1000 башен. Это насколько важно, великое. 그 현실이 지금은 아니지만 분명히 미래에 올 것이기 때문에 그 결론을 가지고 살아가야 돼요, 우리는.
Это не то, что сейчас это есть. Я просто ухватился, что в будущем за то, что проявится, и живу. 그래서 우리 세르게이 사샤도 하나님이 주시는 일천망대의 힘을 가지고 누리고 승리하시기 바랍니다. Желаю, чтобы и Саша, и Сергей тоже имея эту силу, наслаждаясь этой силой, могли ставить тысячи башен. 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 감사합니다. Живой Бог, благодарим Тебя. 일천망대를 세우는 시작되게 하여 주시옵소서. Дай нам начать ради тысячи башен. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸사옵나이다. Именем 아멘. Иисуса Христа молюсь.